Бокс любит своих золотых мальчиков. Тех, чьи улыбки сияют на билбордах Лас-Вегаса, чьи гонорары исчисляются восьмизначными числами, а стиль напоминает голливудский экшен. Но у каждой медали есть обратная сторона. Там, где гаснут софиты и начинается настоящий мрак, обитают те, кого называют бугименами. Такие бойцы не продают миллионы трансляций своим обаянием. Эти люди продают страх. Это те, с кем никто не хотел выходить на ринг добровольно. Победа над ними не давала ничего, кроме боли и унижения. А поражение? Поражение означало конец. Конец величия, конец карьеры, конец мифа о непобедимости. Сегодня на канале Стира Спорт мы пройдем по темным коридорам истории бокса. Мы вспомним тех, кто стал палачом для легенд. Тех, кто не просто выигрывал раунды, а забирал душу соперника. Это их время. Джеймс Тони. Человек, который плевал на законы спортивного режима и каноны классического бокса. Его карьера напоминала американские горки, но его талант оставался единственной константой в этом хаосе. Пока другие бойцы до изнеможения потели в залах и считали калории, Джеймс мог завтракать бургерами, а вечером выходить на ринг и превращать элитного атлета в растерянного любителя. В нем жила первобытная ярость старой школы Детройта. Тони обладал языком, который мог унизить противника еще до первого гонга, но его настоящим оружием была пугающая тишина внутри самого боя. Джеймс был живым воплощением защиты Филли Шелл. Но если для большинства боксеров это был способ выжить, то для Тони это был способ тотально доминировать. Он не бегал от ударов, он жил на дистанции телефонной будки, глядя прямо в глаза сопернику, пока тот в отчаянии молотил кулаками по воздуху. Представьте, вы великий чемпион. Вы вкладываете всю свою ярость в удар, а этот парень просто слегка поворачивает корпус, и ваш кулак рассекает пустоту. А через долю секунды вам в челюсть прилетает короткий, почти невидимый хук. Джеймс не просто бил, он ломал психику. Он забирал твою лучшую черту и выставлял ее на посмешище. Октябрь 2003 года. Эвандер Холлифилд. Реально крутой атлант, прошедший сквозь огонь войн с Майком Тайсоном. Против него выходит Тони. Располневший, вальяжный, поднявшийся из среднего веса в тяжеловесы. Эксперты предрекали Джеймсу быстрый и болезненный финал. Но они забыли одну деталь. Бугимену плевать на габариты. Тони устроил Холлифилду экзистенциальный кризис. Короткий поворот плеча, неуловимое движение головой, и Холлифилд проваливался в звенящую пустоту, получая в ответ хлесткий и унизительный удар. В 9-м раунде мир увидел, как Бугимен забирает остатки величия у одного из лучших бойцов в истории, оставляя его в ринге наедине со своей старостью. Если Джеймс Тони был стихийным бедствием и гениальным разгильдяем, то Бернард Хопкинс был его полной противоположностью. Он был идеальным механизмом, созданным в темноте тюремных камер Пенсильвании. Его путь начался не в сверкающих залах, а за решеткой, где он провел 5 лет и осознал – жизнь – это война на выживание. Когда он вышел на свободу, он не просто вернулся в бокс. Он принес с собой ледяную дисциплину и философию человека, которому нечего терять. Его прозвище «Палач» не было плодом воображения маркетологов. Хопкинс действительно казнил. Но он не рубил с плеча, как варвар. Он был хирургом, который оперировал без анестезии. Стиль Хопкинса – это торжество интеллекта над грубой силой. Бернард владел всеми грязными секретами ринга. Он знал, как незаметно ударить локтем в клинче, как надавить головой на рассечение, как сбить дыхание коротким ударом по почкам. Он превращал бокс в шахматную партию, где у его соперника вместо фигур были только эмоции, а у Бернарда – холодный расчет. Самый громкий акт его экзекуции произошел в сентябре 2001 года. Весь мир смотрел на Феликса Тринидада. Тито был национальным героем, неудержимым штормом, который сметал легенд. Он был молод и быстр. Хопкинс же выглядел как мастер, чье время давно ушло. Но Бугимен всегда ждет в тени, пока ты совершишь ошибку. Бернард уничтожил Тринидада методично, слой за слоем.
Он лишил его пространства и самой возможности нанести коронный удар. Раунд за раундом трибуны Мэдисон Сквер Гарден погружались в тишину, наблюдая, как величие Феликса рассыпается в прах. Хопкинс не просто побеждал, он издевался над самой идеей молодости. В 12-м раунде отец Тринидада выбежал на ринг, чтобы спасти своего сына, но было поздно. Душа воина была сломлена. Хопкинс продолжал это делать десятилетиями. Он побил Оскара де ла Хою и унизил Келли Павлика, когда тот был на самом пике. Бернард стал бугименом, который крал время. Он заставлял дерзких чемпионов чувствовать себя беспомощными стариками, пока сам оставался вечно молодым палачом. Он не просто гасил звезды, он забирал их свет, чтобы освещать свой собственный путь к бессмертию. Если вы ищете в боксе искры и яростные размены, то Рональд Винки Райт – ваш худший кошмар. Его стиль не вызывал восторга у случайных зрителей, но он заставлял величайших мастеров современности рыдать от бессилия. Райт был бугименом, который не пугал громкими криками. Он пугал тишиной и абсолютной безнадегой. Визитной карточкой Райта была его защита. Высокая монолитная стойка, где локти и перчатки создавали непробиваемый щит. Это не был блок в обычном понимании, это была крепость. Райт просто шел вперед, монотонно, неотвратимо. Его джеб работал как поршень, ритмично и скучно, превращая лица оппонентов в кровавое месиво. Самой громкой жертвой этой стены стал Шейн Мозли. Сахарный Шейн был молнией, которая должна была испепелить Райта. Но в ринге молния ударила в громоотвод. Мозли бил сотни ударов, но все они вязли в защите Винки. С каждым раундом в глазах Мозли гас свет. Он терял веру в свою исключительность. Затем наступила очередь Феликса Тринидада. Винки Райт устроил ему пытку, заставив великого панчера 12 раундов бить в свои локти. Это было не поражение, это было публичное стирание личности. Райт был тем самым бугименом, который не оставлял на твоем теле шрамов, но оставлял пустоту внутри. Эззард Чарльз. Его называли «Кобра» из Цинциннати. В истории бокса трудно найти более техничного и одновременно трагичного бойца. Если предыдущие герои были бугименами из-за своего стиля, то Чарльз стал им из-за своей непобедимой эффективности. Он был слишком хорош, чтобы его любили, и слишком опасен, чтобы его не бояться. Эззард был мастером без слабых мест. Он обладал кошачьей грацией и интеллектом, который позволял ему просчитывать соперника на 3 шага вперед. Но его истинное проклятие случилось в сентябре 1950 года. На ринг против него вышел великий Джо Луис, идол всей Америки и человек, который был символом надежды для целого поколения. Луис был на закате, но нация верила в чудо. Чарльз не верил в чудеса. Он верил в работу. В течение 15 раундов Эззард методично и хладнокровно избивал своего кумира. Это были затянувшиеся похороны легенды. Чарльз совершил святотатство. Он уничтожил миф о непобедимости Джо Луиса. Фанаты так и не смогли ему этого простить. Эззард Чарльз был тихим убийцей, который делал свою работу настолько чисто, что это вызывало суеверный ужас. Он погасил самое яркое солнце эпохи и сам навсегда остался в его тени. Золото, которым написана история бокса, оно пахнет потом и старой кровью. Эти буквы высечены на руинах чужих карьер. Тони, Хопкинс, Райт, Чарльз. Они не просили любви. Им не нужно было ваше признание. Они были самой сутью этого спорта, суровым приговором для тех, кто возомнил себя богом. Запомните, как бы ярко ни слепили софиты, в углу ринга всегда сгущается тень. С вами был канал Стира Спорт. Не бойтесь темноты. До встречи в ринге.